Всем привет! Приехал у нас Toyota Ist поменять масло. Ну и короче, в крышке маслозаливной горловине там вот все такое черное. Вот там как все засрано. И еще что? Ну, цепь, видимо, вытянутая до настолько, что я вот просто масло слил, не снимая фильтра, залил промывку. И она так хорошаще лязгала. Так что, как бы, блядь, вот такая тема. Вон там тоже сколько. Сейчас я вам покажу крышку. Вот у нас крышка клапанная. Это охренеть какая. Сахар. Сахар. Ну и прокладка, как бы, когда снимал, вот это дело все отломилось. Вот на 4-м цилиндре она осталась. Это на выкид у нас все. Вот как там. Вот если вот здесь вот видите нагар, значит весь мотор вот в такой теме. Но некоторые хитрые вот это моют очистителем карбюратора GZOX при замене масла, и получается очень чудненько. То есть здесь будет все идеально, а на самом деле все печальненько. Так, сейчас помоем, потом покажу, как будет. Вот маленько профамчиком 1000 помочили щеточкой, поработали, но нагару очень много. Профам будет убирать это все слишком долго. Нам надо побыстрее. Ну и вот какие козявки тут вот скоблятся. Без вмешательства не получится. Сейчас поскоблим. Профамчиком тоже помоем. Вот царапки какие. Нагар хорошащий. Так что очистка продолжается. Ну вот, помыли крышечку. Да, он, конечно, в недоступных местах еще осталась грязючка. Но самое главное, сейчас у нас свежее масло не будет собирать весь этот нагар. У нас номерок вот такой клапанной крышки. Ну и тут как бы тоже сейчас все чудненько. Это тоже сверху все помыли. Сейчас продуем крышку водом еще и будем ставить. И потом я вам покажу, как моторчик у нас стучит. Так, ну вот поставили все. Залили масло. Масло я заливаю всегда по максимальный уровень. Тем более после замены, потому что оно уходит. Ну и сейчас услышите, как во время закачки масла херачит цепь. Вот так вот. Сейчас машинка маленько поработает, масло везде разбежится. Потом уровень проверим и еще добавим. На машинке у нас 192 0,89. Кому интересно, подписываемся на канал. Всем пока.